Hey, what's going on, everybody? Welcome back to Atomic Heart, episode 10. I have changed the language from English to Russian. So, just wanted to give a little bit of a different taste for it. Play the game in a different way, I should say. I still have English subtitles on though. I know they're kind of small. I tried to find a way to adjust them, but couldn't figure it out. And the board didn't really have an option. So that doesn't look like the machine talks. So that's different. What's this? The installation of a cartridge module allows for the application of a thin layer of special chemical polymer to the bullet as it passes through the barrel, giving it additional properties when it comes in contact with the enemy. Okay. Let's save our resources for now. I'm so confused. Oh, here we go. Think I'll be good with that. I still haven't unlocked that machine gun, man. That's one of these. Recipe required. Like, where do I find that at? Do I have one? Negative. Alright, whatever. Вот это я понимаю, Хором. Да, с размахом сделано. За 5 минут все это не осмотришь. I like it better. Персонал комплекса ВДНХ. Через 15 минут начнется прием посетителей. Просьба завершить все технические работы и занять свои рабочие места. Ah, shit, they saw me. Ah, fuck. Ah.
Get it. Come on, get it. Come get it. Alright, forgot how to play, but we're back at it. It's all good. What up, motherfucker? Oh, I know you see my ass. Fuck. Digging the music. Not good. I'm trying to figure out how to use my levitation, but it's not working, man. Oh, here we go. The fuck is this? So I have to find her parts, great.
Отлично. И где теперь искать? Ох, клянусь охлаждением! Эти усатые извращенцы утащили ее куда-нибудь в технические помещения! Уже спешу. Oh, damn, it's a lot of people. I'm just gonna click them one by one. Take a... Sorry, my connection is getting a little funky. Just gonna review these later. Красиво здесь было, пока всех не убили. Крайне прискорбное зрелище. I actually like that I changed the language. It gives it a better touch to the game. Oh, this guy's gonna come out, I know that. Shit. Come back to that. Wait, those aren't enemies? Ah, great. Great. I got no fucking health. I'm gonna have to go back for some. Oh, here we go. Авторизация. Майор Петри.
Дмитрий Нечаев. Доступ разрешен. Out. Thing's pissing me off. Ugh. Had it. Bro, are you serious? Alright, I really want to get in there. Just sucking, man. I'm sucking. Fucking finally. Это что-то новенькое. Здесь потребуется проявить пространственное мышление. Не потребуется, а придется. Поражают меня эти ваши замки. Thank you.
Скажи, почему нельзя было поставить везде замки попроще и понадежнее? Например, коду. Подозреваю потому, что в таком случае я через них смог бы пройти тот, кто взломал код. Угу. А так через них может пройти тот, кто осилил головоломку. То есть вообще... I should not have done that. Выглядят особые нейроконнекторы, которые получили ученые из когорта академика Сечина. Нейроконнекторы особого типа обозначаются литерой гамма и выполнены в виде браслетов на правую руку. Литера гамма? А где тогда бета? Или это и есть пустышки? Пустышки действительно маркируются литерой бета. Но первоначально бета-коннекторы были настоящими. Чего-то я не понял. Можно поподробнее? Самые первые экспериментальные прототипы нейроконнекторов с особыми полномочиями именовались бета-коннекторами. Их было всего два. Академик Сеченов выполнил их в виде колец. И что с ними стало? После необходимых экспериментов Сеченов вывел данные кольца из списка особых нейроконнекторов. Для ученых были изготовлены доработанные гамма-модели в виде браслетов, согласно численности научной когорты. То есть браслетов гамма-коннекторов всего 7? Вавилов, Королев, Курчатов, Лебедев, Павлов, Филимоненко и Челомей? Совершенно верно. I'm trying.
the hell, man? So I'm gonna assume this side needs to change, but how do we change that side? Frustrating, man. Fuck. No health, no health. Oh!
good run, though. Just have no health, man. What the hell's going on? Well, I took him out, so fuck it. What's going on over here? So I need to get to there. Fuck, that was a bad idea.
I fucked up. Damn it, I fucked up. Oh. Истина где-то рядом. I need health. Таких железок мне еще не попадалось. В лишнем бою этот робот особенно опасен. Да что ты говоришь? А я-то думаю, почему мне так плохо? Истина где-то рядом. Таких железок мне еще не попадалось. В лишнем бою этот робот особенно опасен. Да что ты говоришь? А я-то думаю, почему мне так больно? Чаев наносит победный удар. Thank you.
Крас. Я у Дмитрия Сергеевича не видел на руках никаких браслетов. То есть его альфа-коннектор выглядит как-то иначе? Совершенно верно. Альфа-коннектор уникален. Его форма и местонахождение являются самой важной тайной Академика Сеченова. То есть альфа-коннектор должен хорошо охраняться? Этим занимается отряд Аргенту? Нет. Доверять в этом вопросе живым людям было бы слишком рискованно. Охраной коннектора занимаются личные телохранительницы Сеченова. Близняшки балерины? Люблю смотреть, как они двигаются. Такая элегантная походка у них. The ballerina twins. That's what he's talking about. И нога. Ну и технологии, конечно. Самовосстановление. Let me see if I can get some health real quick. Fuck. Serious? I know there was a thing over here, wasn't there? There we go. Майор, оружие или способности? I don't get why it went to my store instead of my inventory, but see if we can find another body part. One second, y'all. All right, sorry about that. Эти уроды!
говорил. Говорил. Чё за суета? Выберите желаемое действие. Замок. Почему я не удивлен? Этого кита перенесена в полимерную форму благодаря таланту советских ученых. Мимикрическая адаптация полимеров стала возможной только благодаря этим невероятным животным. Теперь полимеры могут адаптироваться в те... ...человека, не вызывая... ...и даже формируя...
Доступ разрешен. Благодаря таланту советских ученых. Экспонат достойный. Разрешите вопрос, майор? Хотели бы вы в случае гибели продолжить жизнь в альтернативе? So, let me ask you something, Major. If you could live another life after death, would you? Nope. I like the form I've got, thanks. I don't feel like swimming around in a pool of goo. Why not? It sounds better than having to rot away into an old body. А в целом, идея полимерного бессмертия кажется вам допустимой? Сложно. Все равно бессмертными будут сильные мира сего. А обычные люди обычными и останутся. Вы не блещете оптимизмом, майор. Да времена не те. Это еще что за дрянь в колбах? Осторожно, это изделие плющ. Оно крайне опасно. Я уже видел эту дрянь раньше. И оторванная рука, конечно же, находится именно у него. Почему она просто не может лежать где-нибудь в уме? Fucking A. Can't use it. Fuck. Don't know if we're gonna make it out of this one, boys. Thank you.
Fuck. I'm gonna die. Fuck. Доступ разрешен. Alright, I think for the time being, this is gonna wrap up episode 10. I appreciate you guys joining in if you did. Gonna beat this boss on episode 11. Y'all take care now.